большинство трупов не забрано. Мы забрали какую-то часть у убитых амуниции, документов, оружия и так далее. Трупы сейчас находятся в широком. Санитарная обстановка там, конечно, на грани катастрофы. Это мирные разрушения. Практически мирных жителей вообще не осталось. Речь может идти про Несколько человек, которые ну, находятся где-то в подвалах и так далее, кому мы ну, не достучались, не смогли вывести и так далее. А, вчера вывозили возили последних людей, еще раз прошли село. А, нашли около 10 человек, тех, кто не хотели уходить. А мирных жителей на данный момент в селе нет. А, про потери с, со стороны мирных жителей нам ничего не известно. И... В общем-то, я думаю, что с мирных удалось эвакуировать в полный мир. Разрушения очень большие. Село уничтожено на 60-70%. В результате артиллерийского огня противника. На каком сейчас расстоянии нашей позиции? Как близко подошел? К огромному сожалению, та ситуация вот этого перемирия, когда ночью оттянули, приказали оттянуть бронетехнику и перестала работать артиллерия. И так как бой был ночной в день перемирия и полноценно занять, вот, э, выстроить полноценную линию обороны не, уда не было возможно, э, враг э, через э, его завел небольшую группу людей. И сейчас э, восточная часть села, фактически э, на ней находится противник, западная часть села, э, полностью доминирующие все высоты, занимаются нашими дисками. Центр села является... Да, да, в первый же день э, перемирия они прямо же ночью завели два танка, э, боевую машину пехоты э, и с ними э, утром атаковали наши позиции. А по другим позициям, в стране Саханки у них очень тяжелая обстановка, помощи на данный момент с севера нету, с России тоже подкрепления не приходят после вот этого танкового боя. То есть все, что было с Россией, это вот эти танкисты, которых послали на широкий позавчер. У них плохая в Саханке обстановка, малое количество людей, на самом деле фронт вот этот вот южный, у них фактически находится в состоянии такого, ну, гроги, полу, полураспада полураспад. Я думаю, что если бы не перемирие и плотная поддержка ЗСУ, и нам бы плотную поддержку ЗСУ, то выход на Новоазовск и, возможно, даже на границу в течение 5-7 суток был абсолютно возможен. А как дальше? Как Вы думаете, насколько будет в перемирие? Если Чехия не проповедует, не уходим? я думаю, что все будет как всегда. То есть сначала это будут небольшие стычки, разведгруппы, маленькие перестрелки, и тому подобные вещи. Далее арт-налеты, сначала редкие и так далее, потом все более и более тяжелое. Потом без фактического выхода из перемирия мы снова вернемся в состояние необъявленной, необъявленной мясорубки. ничто меня не настраивает на оптимистический лад. Я не верю в то, что эти люди слушаются к голосу разума и так далее. Сейчас они могут добить до Мариуполя? Нет. На данный момент, ну, безусловно, есть системы типа торнадо и смерч. На самом деле такие системы могут добивать с Донецка почти до Днепропетровска. Вопрос не в этом. Основная система БМ-21 град, собственно говоря, добивать до Мариуполя сейчас не в состоянии. Это однозначно. Они пытались нанести в первый день наступления удар как раз по тем же блокпостам на восточном по которым они тогда нанесли вот этот самый страшный удар градами они пытались нанести и снаряды легли в 3-4 километрах перед нашими позициями это максимальная дистанция для их выстрела на данный момент Мариуполь, Мариуполь обстрелян со стороны Новоазовска Широкина быть не может дистанция уже недостаточна обстрел сартаны это же практически когда шли бои уже там конечно если вы посмотрите если вы посмотрите на карту сартана находится намного сервернее и она выпечена очень сильно за основную часть мариуполя, за основную часть мариуполя она северо восточная значительно на север азов не проводил наступление соответственно наступление на Павлополь никак не могло прикрыть сартану на самом деле Задача была прикрыть основной массив города. Мы, ну, мы к сожалению, всего-навсего полк неполного, неполного состава с достаточно легким вооружением. Мы не можем наступать на. Та, та, та огромная ширина наступления, почти 40 километров, и так абсолютно ненормально для подобного подразделения.